То есть, опять-таки, это подтверждение того, что все просто делают бабки. А, Да, То есть, вот вы Эрдогана вспомнили, вот смотрите, заголовки там в украинских обсуждаются тоже пабликах. Это вот с этими всеми разговорами, что Азербайджан воткнет кинжал в брюхо России, и обязательно да. следующей войной будет... А Иран Азербайджану, то есть Иран воткнет кинжал в брюхо России посредством Азербайджана, получается, да. Вот, и смотрите, какая история. То есть, обязательно будет, допустим, новая российско-турецкая война. Ну вот и такой вот. Но, и вот эти такие заголовки, бравада такая. У Вот, Гордона, что ли? ну, подобных, да. Значит, обязательно Турция, вот все, Турция теперь со Штатами, ядерную программу, там сотрудничество, договоренности и так далее. Берем, открываем, ну, то, что на самом деле. Значит, никто санкции с Турции не снимает. Вот эти, которые Нет, там. только Эрдогана опустили прилюдно во время его визита в Вашингтон. То есть, Это вообще вот его реально прилюдно опустили. То есть, смотрите, никто санкции не снимает. Да, Турция заказала газа, СПГ у американцев. Да, Турция подписалась, что они там будут сокращать, ну, вот эти, голубой поток, вот эта Да, вся да, да. история. Сокращать объемы поступлений газа из России. Вроде как да, это правда. Однако, там же сроки 2 года. То есть, через 2 года мы будем сокращать. Этот СПГ контракт там вообще на какие-то непонятные 20 лет, ну вот эти все ядерные программы сотрудничества. То есть это не просто там, это просто, это ни о чем. Потому что Да, мы да, понимаем, что да. через 2 года вообще все поменяется Все может геополитически, поменяться на Ближнем Востоке, да. и они скажут, ой, извините, и они вообще могут спокойно там заходить международная миссия, если все склеится, и добывать газ на Левантийском вот этом ну, вот там шельфе возле Да, да. Газы. За что, собственно, идет вот эта драчка, чтобы там поставить буровые установки и качать газ. Ну, драчка, нет, драчка там идет за более глобальные цели. Это за контролем, поскольку Израиль это ЧВК США, над тотальный контроль над Ближним Востоком. А именно нефтью и газом. У Ирана, между прочим, вторые в мире месторождения газа. На минуточку. Идет контроль, вот вопрос контроля над первое нефть, газ, и второе это логистика. Логистической цепочки, которая проходит через тот же Суэцкий канал. И не случайно тут же пошел наезд на Венесуэлу. Во-первых, это подбрюшье США, во-вторых, там огромные запасы нефти, пусть тяжелые и тому подобное, хотя рядом есть это Гуана, где уже Шеврон все добывает, но тем не менее. Вот такая вот игра сейчас, я думаю, идет у американцев. Поэтому тут вопрос даже там не от каком-то... Все это будет принадлежать американцам, все это будет контролироваться американцами посредством Израиля, как они планируют. Вот это вот большой отрыв, да, вот clean break, чистый отрыв. Есть восточный, арабский мир, условно говоря, Ближний Восток, а есть западный Ближний Восток, где в основном вся нефть. Вот здесь будут сидеть американцы посредством израильтян. Они так планируют. С 91 года, кстати. Вот Натаньяху делать. А про бабки, ну что, Эрдоган делает офигенные бабки, там все делают бабки. Надо отдать должное Натаньяху. Он, когда еще был министром финансов, очень плотно работал с товарищем Ричем. Был такой махинатор великий нефтяной. В свое время они гнали, воровали нефть в Ираке после оккупации очень хорошо. Потом в Сирии, и нефть была дешевая для Израиля, и все делали бабки, в том числе Натаньяху. И все участвующие в этой цепочке. И Израиль поднялся на дешевую нефть, которая была значительно ниже рынка. Экономический подъем был в Израиле. И все это закончилось. Но все остались при бабках. А Натаньяху с Эрдоганом до сих пор делают бабки на нефти. Поэтому эти-то ребята, они так думают, знаете. Один хочет войти в историю великим создателем Большого Израиля, второй там своей этой возродить империю тюркскую. Друг друга стоит. Ну и Значит, важный момент, тоже я хотел коснуться, потому что
пробросим. Ну, значит, Урсулу сегодня же вроде как поддержали. 360 за, 175 против. Не, или как? Ну да. Ну, если так говорить, вот он доверия, короче. Вот он недоверия не прошел, 18 человек воздержалось. Ну, в общем, вот таким вот макаром это все прошло, и как бы хорошо. Да? А, И, соответственно, параллельно с этим мы видим, как вообще что происходит в Европе. А, Лидер АДГ выходит, говорит: Мерц, хочешь воевать? Бери шинель, чухай в Украину, давай. Мы поддержим. То есть на теме это прямой накат, растущий АДГ на вот вообще тему войны в Украине. А, С одной стороны, мы видим вот действительно вот такое брожение, но с другой стороны, ну там, а словаки начали помогать впервые при Фицо, отправили военные грузы. Да, там, говорят, разминирование, это типа полугуманитарное, но ну, сам факт, до этого не было. Урсула удержалась. Сейчас вообще обсуждается этот момент, причем все как-то так, знаете, вот с кем не поговоришь на эту тему, а я ж как бы каждый день эфиры, каждый день там беседую, все как-то так вот: ой, да нет, да, ну так, ну и что, ну и хорошо. В смысле, ну и что, ну и хорошо. У Европы просят деньги, чтобы зарплату украинским военным платить. Это все зашивают под какой-то типа безвозвратный займ, под какую-то там вот эту вот историю, типа вот мы займем у вас деньги, но можно не отдавать. Короче, Европа теперь не только пенсии там и социалку спонсируют, да, потому что бюджет весь идет на войну, а еще и туда залазят, ну, в военные дела, потому что денег не хватает. Намечается жуткий кризис. Как вам видится, Европа, такая неоднородная, такая вся раз такая, но поддержавшая в Европарламенте Урсулу, что с ней будет происходить на фоне, внимание, удорожания войны? И вот вы так сказали там в начале нашей беседы, что ну это же, мол, не Британию бомбят, это же, мол, не Запад бомбят. Погодите, погодите. Если уже дошло до того, что зарплату военному мы без денег Европы заплатить не можем, а когда пойдут там города с многочасовыми отключениями света или вообще такие мертвые зоны, мертвые города, Ну, потом конечно, беженцев будет Европа огромный. во-первых, беженцы в Европу, во-вторых, побегут власти в Европу, говорят: дайте еще денег, у нас люди страдают. Это прям бездонная история выглядит. Так, что будет предпринимать Слушайте, Европа? ну бездонная какого, ну что такое 6, ну что такое 60 миллиардов для Евросоюза? Думалось бы, да. Но проблема в том, что у них у всех бюджетные дефициты. И у британцев, французов, ну, у немцев пока нет, но у этих ребят просто концы с концами же не сводятся. Бюджет не сводится. Чтобы его свести, нужно принимать антинародные меры, на которые никто идти не хочет, потому что это будет означать политическое самоубийство на достаточно длительный срок. Поэтому у них там проблемы. Но с другой стороны, единственное, что объединяет Европу, что стало для Европы идеей фикс, это милитаризация в преддверии страшной войны с антихристом. Ну, с нами, с русскими, как назвал Макрон. Поэтому это их объединяет. Во-первых, это есть некий стержень. После того, как Урсула-то избиралась на зеленой повесточке, зеленую повесточку она отправила в Сбербок. Поэтому есть теперь военная повесточка. Потому что под это дело пытаются, особенно в Германии, резать социалку, резать бюджеты социальные. Враг же у ворот. Вы что тут, бургер, всем охренели? Так а с долгами что делать, Степан Геннадьевич? Ну, вот с долгами там ЕЦБ будет выкупать. ЕЦБ это не выражение крепкое, это Центробанк. Да, Да. это не ЕБН, это, да, это как, это Ельцин, а не то, что вы подумали. А ЕЦБ это тоже Банк Европы. Европейский центральный банк. Плюс попытки есть такие, пока еще достаточно чахлые, запустить бизнес-цикл на ВПК. Ну, например, Volkswagen уходит, рабочие остаются, мощности заводские порастают. Я имею в виду, уходит из Германии. Ушел. Вернее. Что делать? Значит, часть будет этих мощностей производственных и персонала
задействованы, скажем, в том же Рейнметом. Будут танки делать, бронетранспортеры, еще что-нибудь. Ну, понимаете, да? Вопрос в том, насколько размер трат, который предлагается сделать там что-то за 3 года, реально в ВПК пойдет по всей Европе порядка 150 миллиардов евро из почти триллионного пакета. Всего 150. Остальное по заначкам и по богадельным. Что можно вот за 3 года произвести? Вот, ребята, у вас проблемы на триллионы экономические. Мгм. 150 миллиардов явно эту проблему не решает. Но, тем не менее, попытка есть налицо, она есть, все. И, конечно, объединяющий такой ресентимент в Европе теперь. Вернее, не в Европе, а у евробюрократии, у еврочиновников. Они здесь в такой же лодке, на самом деле, как Нетаньяху, как Зеленский. Есть война, у нас власть. Нет войны, непонятно, что с нами будет. Увы. Степан Поэтому Геннадьевич, продолжаться эскалация будет, я думаю, вот на самом деле задержание, вернее так, пиратский захват танкера мгм. теневого флота французами, а до этого, кстати, немцы то же самое сделали. Это не просто так прощупывать почву, потому что, я думаю, будут под любыми предлогами подводить базу под, ну что ли, запирание Балтийского моря для российского судоходства. Поскольку никаких, еще раз, реакций нет со стороны Кремля, типа так должно и быть, значит, можно продолжать эту политику. Во-первых, это казус Бейли. А во-вторых, я хотел бы, кстати... Смотря для кого, понимаете, ну надо же все-таки делать поправку на возраст. А во-вторых, смотрите, во-вторых, я хотел бы поинтересоваться вашим мнением по поводу судьбы Макрона. Сейчас там прям открыто пишут во французской прессе, типа, Эммануэль, уходи, уйдет? Я думаю, сначала будут выборы внеочередные. Я не думаю, что он очень сильно хочет уходить. Главное, его хозяева не хочет, чтобы он уходил, потому что у него такая ситуация. Ну, уйдет он, да, скажем так. И тут же к нему придут прокуроры и скажут: Эммануэль, да наплевать, что ты там, у тебя мужик, жена мужик. Ты скажи, пожалуйста, куда деньги пошли на Нотр-Дам? На каком они счету? Например. Поэтому уходить ему некуда, я думаю. Товарищ засветился и загадился, на мой взгляд, везде, где только можно. Соответственно, будет все это оттягиваться. Сначала выборы внеочередные, потом очередные попытки формирования правительств. И только потом, возможно, парламентом что-то проголосует, чтобы он ушел. Это будет надолго, я думаю. Он не из тех людей, кто вообще способен поставить интересы страны выше своих собственных. Ну, еще один вопрос, который я хотел вам задать, исключительно как, ну, давайте так, как человека, который может помочь сложить об этой информации мнение. Да? Я не говорю, что вы там разбираетесь или там нет, вот мне просто интересно. Значит, Паулина Луна, Анна Паулина Луна, это член Палаты представителей, выходит и говорит о том, что компании, близкие к Зеленскому, ежемесячно в Арабские Эмираты переводят 50 миллионов долларов. Она это все упаковывает в позицию, то, что это наш доллар, ну, то есть это деньги наши, это наш доллар, наши деньги, вот это вот все, там война, мы их там спонсируем, а это прям регулярные платежи, и как бы это вот Зеленский, чуть ли не Зеленский ворует. Смотрите, подобных много было таких моментов, интересуют два вопроса, политический и механика. Ну, то есть, смотрите, политически понятно, что насколько этот голос кому-то выгоден сейчас в США, а механика, ну вот Арабские Эмираты, они же ну, тоже как бы ну, не дураки по-своему. Да, то есть мы, простите, пожалуйста, из Арабских Эмиратов, когда надо Зеленскому, поехал Поклад из СБУ, забрал бы там народного депутата,
притащил его, мариновали его несколько недель, а потом он выходит и дает показания на Набу и САП, которые там нарыли квартиру Миндича, флешку там и с биткоинами, и все остальное. Записи, там пленки, на которых есть Зеленский. То есть я вообще не могу понять вот эту спайку, да, вот механики этой спайки, и насколько вот эта Паулина Луна ударила, ну, попала в лунку. Но она ударила не только по Зеленскому, знаете, это такой один из ручейков. Украина – это прачечная. Для Запада это прачечная, черный нал. Черный нал можно использовать где угодно. Здесь даже вопрос не в том, что компании, скажем, аффилированы Зеленским, а куда потом идут деньги. Куда потом идут деньги. Разумеется, пиндосы и финразведка все это отслеживает, все это прекрасно знает. Но если это начинает озвучиваться, это, знаете, как вот конгрессвумен озвучила. Потом она возьмет, напишет письмо генпрокурору американскому. Скажет, проверьте вообще, как такое? Они же используют американские банки-корреспонденты, значит, все это подпадает под действие американских законов по борьбе с отмыванием и тому подобное, с коррупцией. Генеральный прокурор позвонит в Белый дом и скажет, что мы будем делать. И в зависимости от того, какая повесточка превалирует, либо это письмо, на это письмо будет дан весьма расплывчивый ответ, поскольку они обязаны отвечать запросам конгрессменов, либо будет начато расследование. Если там замешаны демократы, либо спецслужбы, значит, будет начато расследование. Я думаю, так оно и будет. Потому что, ну, это прачечная Сороса, Соросятника и демократов Украины. Вот и все. Я думаю, что это на самом деле все обычно срежиссировано и Луна на просто слюной бачок. Сказали слить, чтобы это озвучить, чтобы был предлог. Пожалуйста. Это не мы так не любим Зеленского. Не-не. У нас вот есть конгрессвумен. Это ее запрос. Извини, Зеленский, тебя тоже придется посадить. Вот и все. И что, Зеленского посадят? Ну, и даже если посадит, он до суда не доживет. Слишком много знает и язык за зубами держать не может. Ну, еще Вы один. сами подумайте, вот у Да. вас есть некий шнырь, через которого мылись огромные деньги. Ну, ему там что-то отпадало, какие-то крошки перепадали. И вот этот шнырь вам больше не нужен. То есть от него уже схема не зависит, скажем. Зачем он вам нужен живым? Степан Геннадьевич, ну еще один такой момент, эпизод достаточно, ну, такой чувствительный. Значит, буквально во время нашего эфира начали распространять вот эти фотографии. Вот они, то есть, да. Это якобы заявлено как обломки фламинго. Значит, вот видим корпус, видим прилет, видим там вот начинку, все плата целая, видите, все понятно, какая там чего плата, подбитая, не подбитая, не, ну, скорее всего, подбитая, потому что если бы она разорвалась, ничего бы этого не осталось, особенно вот эта вот подпись «Внимание, провода не подключать», да, и вот эта вот наклеечка о том, что Ну, напруга живлення, потужність 50 вольт, год выпуска 25, заводской номер 7, степень защиты и так далее. То есть фламинго такие существуют. не, ну что, взяли стрижа Туполевского, по-моему, так он назывался. Беспилотник старый советский, который использовался в том числе в качестве цели для учебных стрельб. Ну, что-то там, ну, поменяли стреловидные крылья на прямоугольные. Ну, поставили новую электронную начинку, судя по всему, не очень дорогую, качественную, судя по ценнику. Представили как новую гениальную разработку британских инженеров. Покатали по выставкам, никто интерес не проявил, потому что тяжелая, летает медленно, заряд большой, дальность большая, но светится как черт знает что на локаторах.
Ну, погодите, это российские СМИ публикуют эти фото и говорят о том, что, значит, ее сбили из Бука на высоте 100 метров при скорости 600 километров в час. Ну, нет, для крылатых ракет высота большая, скорость маленькая. Это большой железный самолет, медленный относительно. То, что они производились, то, что были экземпляры, то, что были стрельбы, ну, никто это не отрицает. Просто вопрос в том, сколько их можно, сколько их было произведено и сколько их может производиться, поскольку, насколько я понимаю, производственные мощности были уничтожены вместе с значительной частью уже готовых экземпляров. Ну и заводской номер 7 тоже, ну это если все очень линейно, то тоже о многом говорит. Друзья, давайте перейдем к вашим вопросам. Но для начала подведем итоги нашего сегодняшнего голосования. В общем, чтобы, имея возможность, сейчас активно скупали вы? Вот вы какой выбор делаете? Доллар, золото, крипта, земля. 6% за крипту, 13% за доллар, 34% за землю и 47% золото, которое шибко дорогое, и 4000 уже перевалило за тройскую унцию. Ну, как бы земля и золото. Такой выбор Ну, наших правильно, зрителей. просто земля сейчас в терминах золота и доллара, я думаю, малость подешевеет. А потом вот ее можно будет брать, да, землю и любой свечной заводик. Средство производства, скажем так. Я был поражен, когда вот этот, кто там, Кiyosaki, да, по-моему, да, тут Да, есть такой. книжку написал, говорит, я иду в золото, крипту, все, доллару хана. Мне сразу отлегло. Значит, с долларом все будет в порядке. Слава тебе, Господи. Да, Низы четырехлетнего цикла. Нормально, чувак выступил. да, друзья, спасибо, что проголосовали в вопросе. Кстати, 13 тысяч человек проголосовали, 26 тысяч нас онлайн. Поставьте, пожалуйста, лайк, подпишитесь на телеграм Димуры. И вообще, в принципе, напишите хороший, добрый комментарий. И подпишитесь уже наконец-то на канал. Половина смотрит без подписки здесь на YouTube. Переходим к вашим вопросам. Режим Блиц. Поехали. Анна, Степан Геннадьевич, Такер Карлсон снял документальный фильм о событиях 11 сентября. Помню, как подростком с ужасом смотрела на произошедшую трагедию. Вы находились в США в это время. Расскажите немного, что вы тогда ощутили. Ну, первый день я был, как все американцы, не то что в шоке, а вообще какой кошмар. Эти арабы, эти мусульмане, бла-бла-бла. На второй день я с официального сайта Пентагона скачал фотографии самолета, который врезался в Пентагон в высоком разрешении. Значит, представьте себе самолет, там, по-моему, были 737-е Боинги. Полеты трансконтинентальные. То есть он сам весит за 100 тонн, плюс еще 20 тонн горючки. И вот, значит, такая махина, которая только-только взлетела, еще горючее не выработала, врезается в Пентагон. Размах крыльев можете посмотреть сами, размеры двигателя тоже. И оставляет в стене Пентагона маленькую дырочку, которая, ну, соответствует крылатой ракете. При этом 20 тонн горючего почему-то не воспламеняются, потому что вокруг этой дырочки зеленая трава. Никаких обломков двигателей, никаких обломков фюзеляжа, крыльев, хвостового оперения, ничего. И тут я понял, что Моссад и ЦРУ всех снова оття-тя. Вот и все, спецоперация. Ну, а после этого там же было, ну, уже началось там, когда ABC, по-моему, выступает и говорит, вот обрушилось здание номер 7, оно за ними стоит, еще не обрушается. Типа, подождите 15 минут, слишком рано в эфир вышли. Ну, и вообще специфика того, как быстро падало здание, может ли авиационный керосин гореть с такой температурой, чтобы так сильно повредить металлические конструкции, особенно не на нижних этажах,
что здания схлопывались практически со скоростью свободного падения и тому подобное. То есть диверсия в чистом виде, моссадовская, ЦРУшная. Зачем? Война с террором. Да? Война с террором, нужен был предлог. Для чего? Чтобы начать реализацию плана Clean Break как раз на Мгм. Ближнем Востоке, который предполагал смену режимов как минимум в 7 странах. Значит, Сергей, тяжелая нефть Венесуэлы или России или Канады нужна для НПЗ США. Они настроены на то, чтобы бодяжить ее с легкими сортами нефти США. Да, Бензин, да, да. бензин по итогу почти на 30% получается дешевле, Да. что тормозит инфляцию. Вопрос, по кому первому все-таки ударит Трамп? По Венесуэле или Канаде? По России бить бесполезно, она вошла в клинч. А, Понимаете, зачем бить по кому-то, когда можно договориться? Это, во-первых, это доминирование. Любой психиатр вам скажет, что тяга к постоянному доминированию – это верный признак дебильности, то есть слабоумия. Легкой формы слабоумия. По определению, что такое дебильность. А, за- Канада, ну, Канада, думаю, американцам сейчас не по зубам. В смысле, не в военном смысле, а в политическом смысле. И я думаю, там им уже тот же король, когда встречался с Трампом, многое что объяснил. Как себя нужно вести, и что свой вонючий рот нужно держать закрытым и сворачивать его на сторону. Это перевод краткого выражения, которое нельзя использовать матерно. Мгм. Поэтому Венесуэла там тоже вопрос не с нефтью, а вопрос, там у него есть придурок такой, другими словами не назовешь, этот Рубик. Ну, Рубика вся карьера политика построена на противостоянии с Венесуэлой и Кубой, поскольку это его основной электорат кубинцы и венесуэльцы. Соответственно, непримиримая борьба с кубинцами, непримиримая борьба с венесуэльцами на еврейские деньги, поскольку Рубик – это любимый пудель товарища Дельсона. Был такой миллиардер-сионист, жена которого дала Трампу 100 лимонов. В результате чего Рубик получил должность. Поэтому это даже я думаю, что это вписывается вот в политику США именно контроль, тотальный контроль над Ближним Востоком посредством Израиля и контроль, скажем, над Венесуэлой. Потому что, еще раз, есть Венесуэла. Вроде как разведано, но и добыча еще где-то не началась, и есть специфика добычи. Рядом другая страна, где уже работает Шеврон. В чем проблема? Качайте там. Ну, вот нужна Венесуэла. Я думаю, это в основном из-за Рубика, неоконов и того, что в Венесуэлу очень хорошо зашел Китай. Плотно так зашел, мощно. Так, значит, здравствуйте, господа. Планируется редизайн 500-рублевой купюры. Степан, какую вы российскую достопримечательность хотели бы лицезреть на купюре? Сейчас дается выбор между Грозной Сити и Эльбрусом. Лично я не хотел бы видеть Грозные Сити. Спасибо. Ну, я бы там хотел видеть Спазера. Что? Спазера. Да, можете отгуглить, что такое Спазера. Это надгробная плита. На Э, 500-рублевой купюре? Ну, вы послушайте. Официально историками она датируется между 12 и 17 веками. Широко распространена на территории Центральной, Северной России, а также в Италии и Европе. Никакого отношения к христианству не имеет. Но везде на старинных кладбищах. Местные попики ее используют для фундаментов церковных и для дорожек, для ходьбы и бега. Вот хотелось бы, чтобы это спазера было до 15-рублевой, до 500-рублевой купюре. Чтобы люди задумывались над тем, что какая истинная история и что им преподают и втюхивают. Но это, знаете, влажные мечты. Мгм. Так, значит, сбитые летчики в небе над Ираном так же невидимы, как и их самолеты, спрашивает Роман. Нет, 4 F-35 был уничтожен.
Здравствуйте, Людмила интересуется. Степан, скажите, создание и дальнейшая работа администрации Газа ставит целью создания государства Палестина? Если нет, то почему Да нет, конечно, и как забудьте с вы об этом решением бреде. ООН большинством стран? Забудьте вы об этом бреде, ну, об этих соглашениях. Тони Блэр, Британия опять туда хочет влезть. Забудьте, это никогда не случится. М, Но Скажите, сам факт, что этот бред, скажем, серьезно обсуждается, да, на полном серьезе. И как вы стали только начали перечислять в своем вопросе, чему он противоречит. Говорит о том, что никакого международного права больше нет. Джунгли, варварство. Лина Востроилова, вы верите, что в нашем мире находится место чудесам? И какое еще чудо может произойти с Киевом? Может, Вознесение? Ой, вот не хотел бы, чтобы случилось Вознесение, потому что, я думаю, оно будет радиоактивным. Не надо вот этого. Чудесам место есть. Так, Брюс спрашивает, это чат-трансляция, уже пишите вопросы в чат. 5% налог на оборот для ИПшников, высокая процентная ставка и дорогие кредиты в России. Это делается специально для того, чтобы было больше желающих идти на СВО? Я думаю, это скорее так следствие. Не цель, я имею в виду не цель пополнения рядов контрактников, а всего лишь следствие фискальной, монетарной политики путинской администрации. Мгм. Алексей, добрый А вечер. цель очень простая – набить бюджет, чтобы было что тратить в бюджете на все эти национальные программы, которые, в общем, служат для восполнения определенных сбережений и накоплений, и на войну. Так, значит, вот такой вопрос от Алексея Н. Добрый вечер. Сохранились ли в Азербайджане военные базы Британии, раскачивающие Чечню и Кавказ? Как вы думаете? Официально нет. Но в Азербайджане есть израильская военная база. Ну, то есть, я думаю, что... Но она, конечно, неофициальная. Я думаю, что турецкая, по-моему, там база есть. Или турки так собираются строить. А Турция страна НАТО, выход к Каспийскому морю. Каспийское море перестает быть внутренним морем и тому подобное. Я думаю, что неофициально, скажем так, там присутствует очень много интересных людей в форуме из разных стран. Искатель истины. Давно слушаю Димуру. Он еще года 4 назад пел дифирамбы товарищу Донне, сейчас же вовсю поносит рыжего президента. Что случилось? Так и в чем он вас разочаровал? Он меня не разочаровал, отнюдь. Просто у Дони определенная роль. Да, он ее прекрасно играет. Просто тогда Донни был, ну, скажем так, я и так считаю, что первый срок Трампа он был одним из лучших президентов США, потому что он, сам того не ведая, начал процессы, которые ускоряют, скажем так, четвертое превращение. Он есть и продукт, и ускоритель четвертого превращения. Поэтому никакого противоречия здесь нет. М, Спасибо большое за там супер чаты, да, за то, что там еще и в Ютубе, если есть у вас такая функция, благодарю за поддержку. Алекс Брейди пишет: Шелест и Димура, новые супермены. Ты был бы Микеланджело, а Степан Сплинтером. Спроси, пожалуйста, что Степан думает на этот счет. А кто такой Сплинтер? Это черепашки Ни. Степан Григорьевич, Сплинтер это крыса, учитель черепашек Ни. Черт, как я отстал от жизни. Я скуф. Ничего не сделаешь. Ой. Теперь еще крысой позвали. Я, значит, черепаха, а вы крыса. Ну, нормальные супергерои, чего? Спасибо, Алекс, за поддержку. Каждому свое, да.
было написано на известных воротах. Значит, Зимин пишет С. Вопрос. Есть ли взаимосвязь между рукопожатием с Зеленским и интервью с Собчак? После первого отставка, а после нее розыск и объявление, что интервьюируемого объявляют иноагентом. Речь об интервью с Арестовичем. Собчак. Я понял. У Собчак пока такой статистики, как по Зеленскому, не набрано. А с Зеленским однозначно работает. Да, значит, Александр Леонов. Вопрос Степану. Хэндпинг, вейвинг, убийство премьера Японии Абе. Месть за попытку Краилова, доля участия Японии в проекте Сахалин. Про церковь, сына и месть не верю. Я понял. Абе, да. А, Япония. Я думаю, там на самом деле не столько даже Сахалин, сколько Абы, скажем так, был не в восторге от того, что в свое время после событий в Фукусиме, после диверсии в Фукусиме на атомной станции, американцы очень сильно влезли в пенсионный фонд Японии в деньги. И Абе, скажем так, с точки зрения Запада вел себя не очень корректно по отношению к этим деньгам. Может быть, это причина. Так, значить, українською мову пише Авоська, пользователь. Хочешь, Сашко, блокируй, хочешь, не блокируй, но у меня есть вопрос по поводу дурно смеха Димуры. Есть ли у него родственники в Украине? И если есть, почему ему так всегда смешно? А что, плакать, что ли? И после этого они спрашивают, а нас за что? Нет, а есть родственники у вас в Украине? Дальние, не На дальние? Украине, сейчас вспомню, из живых не знаю никого уже, не остался. Мгм. Ну, наверное, какие-то дальние, скорее всего, раз... Наверняка. Ну, слушайте. Ну, потому что родственники, конечно, есть. У Не, всех- ну, отец, он из Благовещенска. Благовещенский, ну, прошу прощения, из Уссурийска. А в Уссурийске, под Уссурийском огромные популяции диму, которых все время туда ввозили как раз с Украины. Поэтому наверняка какие-то родственники где-то есть. Тут Мария интересуется, дал бы Тимура интервью Собчак. Легко, только в прямом эфире, без записи. А, в прямом. Конечно. Там она же все порежет, та сучка. В прямом эфире с удовольствием. Я получил массу удовольствия. Ксения Анатольевна. Как Иди это? сюда. Как это? Раунд. Да, друзья, всем большое спасибо за то, Нет, там что... будет сказать так, шлеп, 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 шлеп. Спасибо большое за то, что посмотрели наш сегодняшний эфир. Степан Геннадьевич, благодарю за время и мысли. Спасибо вам. Друзья, поставьте лайк, пожалуйста, этому видео, напишите хороший, добрый комментарий, подпишитесь на канал Александр Шелест, пускай YouTube видит алгоритмы и как бы подстраивает, потому что, ой, жалуются, то уведомления не приходят, то еще что-то. В описании к этому видео свежий, будущий, грядущий 15 числа интереснейший семинар Димуры, ссылка, поэтому перейдите, поинтересуйтесь. Естественно, всех ждем в следующий четверг. Добра и света. Берегите себя.